Здравствуйте. Привет. Вот так делай. Привет. Мы уже ложимся спать. Так что э, не скучайте, не огорчайтесь. У нас все хорошо, да, Ален? Почти. Ты скажи им чего-нибудь. Привет. Мы температуру меряем. Да. Вот. У нас все нормально. Так что вы тоже, чтобы у вас было все хорошо. Всех благ. О, мы уже спим. Сейчас еще 3 минуты, и мы будем храпеть. Храпеть же будем, да, Алена? Вот. Все, пока.